Всем добрый день, добрый вечер. В общем, давно не записывал видео, но сейчас хочу показать, в общем, как сделать так, чтобы кнопки стеклоподъемников не скрипели. Вот здесь вот, допустим, слышите, да, как иногда это, в общем, у меня Приора. В общем, это кнопки оттуда. Бывает, они даже еще прям заедают на водительской двери. Здесь вообще ужасно было. В общем, здесь уже, конечно, в разобранном состоянии, но так объясню, там, в принципе, ничего сложного нет. В общем, вот сам корпус, затем устанавливается вот эта часть. Здесь везде, в общем, вот такие вот защелки. Устанавливается эта часть, потом идет вот так вот плата устанавливается, и затем вот эта вот крышка прищелкивается. Все на защелках, только будьте аккуратны, чтобы не обломить. Когда вы достали вот эту часть, здесь вот у кнопок также есть вот такие вот ушки. И в общем, для того, чтобы снять кнопку, нужно, я вот воспользовался ножичком, сюда подлез. И вот так потихоньку ее тянете, тоже не усердствуйте, она, в общем, потом вытащится. Принцип кнопки какой? Вот кнопка, сюда вставляется вот так пружинка, на пружинку надевается вот эта вот штука. Здесь еще есть одна деталь, она идет вот отсюда. Это получается тоже место, куда крепится ушко. Они вытаскиваются, вот как раз я некоторые кнопки вместе с ними и вытащил. В общем, скрип прошел. Вот, допустим, кнопочка, которая уже не скрипит. Суть в чем? Вот здесь вот есть смазка, ее здесь уже не было. Я ее просто обновил, и теперь кнопка свободно ходит, без скрипов и каких-либо заеданий. В принципе, на этом все. Спасибо за просмотр.